Доброе утро. Или уже не утро. Ой, тут часы сбиты, да? Сколько-то время, и мы выезжаем из Бухары и двигаемся в сторону Таджикистана, в сторону Душанбе. Сегодня очень-очень-очень-очень-очень жарко. Вообще. Поснимаю, какая зелень, пока она есть. То есть Бухара это не только рынок, да? Это еще и Институт народов Азии, вот еще институт Бухары там. А мы в эти ворота заезжали? Провода тут всякие. Вкусно? До Самарканда был. Пошло дело, долина какая-то. Долина, чудная долина. Чай-май. Чай-май. Вот наличие вот таких вот больших деревьев вообще капец как радует глаз. Это не то, что там в пустыне 3 веточки туи растет. А еще есть глазу куда зацепиться. Это вон те горы. Что ли в Самарканде горы? Я не помню. Мы вчера ехали и думали, что продают. Вот каждые 100 метров девчонки с какими-то коробочками стоят. Это, оказывается, мороженое. Это прям так популярно здесь. Останавливаются дальнобойщики, просто маленькие машины. И... Ну, здесь очень жарко, потому что говорят, еще это еще не жарко, вообще нормально. А для нашего уральского организма это вообще капец как жарко. Вот видите, каждые 100 метров, 100, 150, 200. Мы по ходу дела в Самаркандскую область, смотри, заезжаем. Вон там написано даже Самарканд. Ворота. Что-то там приветствует. Самарканд! Да-да-да! Точнее, не Самарканд сам, а Самаркандская область. Здесь вот опять одно поселение заканчивается и начинается второе. Они прям сразу. Это потому что мы уже близко к Самарканду, где-то 120, по-моему, километров осталось. И большой город. Все пытаются быть ближе к большому городу. Это вот Султанабад какой-то. Сейчас он закончится, начнется другой сразу. Вот эта сторона, она все равно другая. Она отличается от той стороны, где Бухара. Вокруг Бухары до него вот одни пески и пустыни была. А здесь вот высокие тополя, вот там горы, тут вот поля засеянные чем-то. Мы наконец-то остановились на мойке машины. Вообще поражаюсь в пустыне. Мы нашли еще где-то грязи столько, вообще капец, кроме пыли еще. Тысяч, это сколько, интересно? Если 130 тысяч, это 100 рублей. Меньше 100 рублей, что ли, получается? Что, не работает? Так он не засунулся у тебя. Вот деньга. О, пошла. Потому что надо помыть машину. Интересно, что такое сухой туман? Наша малышка уже вся проржавела. 9 лет ей. Такие дороги знает она, по таким дорогам провезла. Ни разу не подвела. Пошла покупать мороженое. Ой, тут мороженщицы, которые на обочине стоят. Здравствуйте, можно одну? Одну. А сколько стоит? Сколько стоит у них мороженое? 5 тысяч, 10 тысяч. А это сколько вот то, что она делает?
Pişmek. Ağır meymanını uzatalı. Рахмат. Вот честно говоря, мороженка капец какая вкусная. 5000 стоит, это всего, ну, в районе 35-40 рублей получается. Мы хотели сначала один на двоих, но Сережа тоже пошел такой, говорит, ну, какая вкусная мороженка. Я тоже хочу, типа. Здесь, видите, тенечек такой, деревья создают тень, люди останавливаются, отдыхают, кушают мороженку. Представляете, как положено у них? Вообще прикольно. Вон Сережа идет, кстати. Все удовольствие в одном. Все удовольствия мира. Как тебе мороженое? Вообще огонь. Вообще прикольно, да? Они прямо набирают. Ну, я вроде засняла, если я сумела заснять. А то я еще тот блогер, блин, горе-блогер. Набирают прям и, ну, вталкивают вот в эти, как его? Взвешивает еще. Взвешивают еще? А это вообще, особенно в такой жаркий день. Да? Настоящий еще. Такая жара с окна. У меня так сгорела правая рука уже. Мне приходится ехать покрытой полотенцем. С этой стороны вот я надела длинное платье для того, чтобы тоже прикрывать ногу. Потому что это вообще капец. Такие вот домики одинаковые. Такое большое дерево с большим тенем. Тенью. Русский мой родной. Смотри, какая большая тень от него, да? Остановили чуть-чуть передохнуть перед Самаркандом. А то там начнется движ. Че, поехали? Чик-чик. Это что ли Самарканд начинается, получается, да? Это, наверное, какой-нибудь район новый Самарканда. Что-то я ничего не успеваю снять. Когда надумаю снимать, то это уже все проехали. Красный. И мы все едут, и мы едем. Что, будем стоять, что ли, как стоять, да? Когда все едут. Нарушать поток, так сказать. Мост красивый. Пригород Самарканда уже такой кипиш, да? Вот Бухара, она началась сразу с сердцевины Бухары, хоба закончилась. Все быстренько. Посмотрел, понравилось, уехал. А здесь вот как будто мы в этот заезжаем. Стамбул прям как будто. Вообще. Регистон мой. Будь здоров. Ты что? Солнышко попало. В нос. В солнышко попало. Вот реально Стамбул. А это еще нифига не центр даже. Блин, зато красиво, как вон какие окошки у них. Короче, тут движу вообще странный. Жук вообще жесть. Еще любят побибикать, да? Побибикать, еще дорогу переходить хоть где. Это мы в Анкаре, я помню, так переходили дорогу хоть где. Да. Популярны вот такие платьюшки. Они все в таких. Что в Бухаре, что в Самарканде. Первый признак Самарканда. Да. Так и ездим. Это нормально, видимо, для них. Он даже глазом не моргнул. Мы даже сами не заметили, проехали Регистон, то есть центр Самарканда. Едем в сторону выезда. Блин, я так хочу заснять что-нибудь вот по типу, например, сейчас... Блин. Сейчас было написано Куб Тармаку Таби Мерказе, что означает сетевой, типа табиб, ну, лечебный центр. Сетевой лечебный центр. Купил, погрузил. Ой, розочки вон. Красота-то какая.
лепешки продают везде. Пальмы растут, что ли? Maps у нас, как всегда, ведет по самым укромным местам, до которых не доберется ни одна Алиса. По самым тем местам, где... Нет, там закрыто движение. Сюда свернул, поэтому... Укромные улочки Самарканда. Такого мы еще не видели, конечно. Сейчас мы здесь точно не были. Вон сколько вишни поспело уже. Надо же таким наглым быть. Вот 3 секунды, вот успеем. Тут реально эти растут пальмы. Пальмы? Ну. Наконец-то тут хотя бы из выезда из Самарканда продают арбузы, там, дыни и всякое такое. И у нас осталось 35 километров до КПП. Вот как изменилась картина за окном. Здесь растут виноградники, а там дальше вон горы. Ничего себе, сколько там цветов. Ничего себе, какое здание. Ох, ничего себе, там уже горы-то какие стали вон. Такое интересное место. Не знаю, на видео, мне кажется, это видно, не видно. У домов огромные двери. Вот типа, вот такие вот двери у всех домов. Вот эта Волга молодец. Загрузил какие-то, ой, аккуратненько, штуки такие длиннющие. И едет с рожками, как жук. Тоже совсем близко к таможне. 3,7 километров осталось. Заехали мы в Таджикистан. Кстати, за 17:37 было. Сейчас 18:48. Короче, за час. Тут, я не знаю, не похоже ни на одну границу, которую мы до этого пересекали, переезжали. Вот так как-то спокойненько, размеренно. Так чисто розы цветут. Ну где, в какой границе-то вообще видно, чтоб так? Я не знаю. Все это как-то размеренно, плавно получилось. Никакой суеты. Разменяла 1000 рублей. Обменяла. Мне дали сколько-то, 115, по-моему, самани, что ли. Сейчас посмотрю. Пока только 1000, для того, чтобы можно было доехать до Душанбе, там заправиться, может быть, на 1000 рублей. Потом в Душанбе, может быть, более хороший будет курс, и мы разменяем нормальный. Так я читала в интернете, что 8,3 вроде как, типа. Я разменяла 8,6. Местная валюта какая-то красивая вся. Такой цвет. Прям, ой, этот какой-то, видимо, хан. Десяточка. Тоже хан. Но язык, похоже, не татарский, нифига. Дах самани. 10 дах. Игорь саманиками. Без самани. Ничего себе. Вот реально природа знает, где границы. Потому что мы только вот за 30 метров мы переехали в Таджикистан. И вот посмотрите, насколько отличается здесь ландшафт, природа. Сколько много появилось всяких цветов. Color, цвет. И везде уже появились горы. Даже воздух такой стал. Воздух стал прохладный сразу. Может быть вечер, но вчера в 7 часов в Узбекистане было нифига не так, да? Было жарко все равно. Сделали страховку. Ну, примерно получается где-то 3700, так же как ВОЗ, Казахстан. это ВОЗ машины, видимо. Ну, за все это. ВОЗ. Страховку-то потом у нас не будут требовать. Я вот он сказал, это все. Да? ВОЗ автомобиля, страховка, да, все. Мне кажется, еще так освещается солнцем красиво все. Что вообще все кажется по-другому, да?
Все кажется в другом цвете и в другом ракурсе. Движения нет. Все так плавненько, размеренно, что-то. То ли в Узбекистане там все что-то пишут туда-сюда, то там бибикают, там что-то ходят, что-то живут прям. А тут такой вон даже руками машет бабушка это. Еле-еле такой. Помахать, не помахать. Короче, вот тут вот облака видно, а горы не видно. Сейчас вообще не видно стало уже за этим. А, вот маленько, вот видно. Первый город на нашем пути. Мы уже до него доехали. Да. Ну, он встречает вот это у нас. Байрак. Как гордо развивается. Биг Бен, что ли, это? Почти. Местами Биг Бен. Это мне это место так напомнило это. Ну вот знаешь, типа Индии или что, все что-то в кучу да, мусор разбросали. Тут мечеть старинная. Какая-то старинная мечеть. Тут они сами-то ударились вон. Вон Саховский. Тут туи, смотри, все какие-то ухоженные, сделанные формочки. Вот написано и ничего же не понятно. Нам, кстати, место для ночевки искать надо. Может быть, у реки где-нибудь? Раз мы около реки уже. Где-то мы такой переезжали. Ничего себе ты. Что там? Высота ты посмотри какая. Ничего себе. Там какой-то фонтан бьет. Типа переночуем у речки, да? Что такое? Долина реки. Но здесь даже если спустишься, то такое открытое место. Пойдем там с моста посмотрим. Идем смотреть, что с моста. Шинка, что ли, типа? Ой, это что, хлеб? Я думала, это водопад, там трубу прорвало. Как будто родник там шумит. Сережа пошел посмотреть. Может быть, сегодня здесь и останемся. Такая долина. А там вон. Там машина стоит. Этот дом на колесах. Французы. Сейчас ко мне подошел этот человек. Спросил, как дела там. Предложил чай, пойдемте, говорит, попьем. У меня, говорит, есть корова. Молоко, говорит, могу дать. Если что, обращайтесь, говорит. Все есть. Такой молодец. Вот тут расстеливаем. Решили здесь остаться. Че, хорошее место. Тут поле, там речка.